Sri Smilitam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manovistam Shapitam Jena Bhutale Svayam Upakadamaya Tadati Svaparantikam Bandeham Shri Guru Shri Atavada Kamalam Shri Guru Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatan Saganaraganatan Vitam Sajivam Sadvaitam Sadvarutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sagana Lalita Shri Vishaka Vitamscha Hey Krishna Karana Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishwavanu Stuta Devi Pranamami Hari Priye Vanchakalpa Taruvascha Kripa Sindhu Vayevacha Patitanam Pavanevyo Vaishnavevyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Nanda Yadaita Garadha Shivasari Gaura Bhakta Vinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Jai Srila Bhagavad Gita Ki. We're reading chapter 7. Мы читаем седьмую главу. Text 5. Пятый текст. Апреям итас тваньям. Апреям итас тваньям. Пракритим види ме парам. Пракритим види ме парам. Жива бута махабахо. Жива бута махабахо. Яедам дарьяте джагат. Яедам дарьяте джагат. Anybody know it? Кто знает этот стих? Апара. Апара. Низшая. Иям. Это. Итаха. Поэтому. Ту. Но. Аньям. Другую. Пракритим. Энергию. Видхи. Знай. Ме. Мою. Парам. Высшую. Джива Бхутам. Состоящую из живых существ. Махабахо. О могучерукий. Я. Который. Идам. Этот. Дарьяте. Используется. Джагат. Материальный мир. Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Besides these, O mighty Arjuna, there is another superior energy of mind which comprises the living entities who are exploiting the resources of this material, inferior nature. Комментарий, перевод его божественной милости Пачарна Равинды Бхактивинанты с вами Прабхупады. Помимо этой низшей энергии, о могочеруки Арджуна, существует другая, моя высшая энергия, состоящая из живых существ, которые пользуются тем, что создано материальной низшей энергией. So he's saying, besides this, is referring to the eight material energies that we talked about yesterday. То есть, кроме этой, он ссылается на те восемь грубых элементов, о которых мы говорили раньше. Earth, weather, water, you know. Это вот земля, вода, эфир, ум, разум и так далее. So, besides the inferior energy, now Krishna is bringing another type of energy that he's going to describe, the living entities. То есть, помимо этой низшей энергии, он как раз говорит сейчас о живых существах, о другой высшей энергии. So it's a simple concept. God is one, but he has diverse energies. Это очень простая концепция. Господь един, но у него есть разнообразные энергии. But people can't, you can say, conceive of it, so they think everything is God, there's only one thing. Люди это не могут правильно это воспринимать, они думают, что все есть Бог, есть только одно что-то. But this is half truth. Но это наполовину правда. The real truth is, God is one, but he has many energies. Истина в том, что Бог един, но у него есть множество энергий.
So here now the two energies are being described, material energy and then the living entities. А здесь описываются две энергии, материальная энергия и живые существа. And in a couple of verses, Krishna will describe himself. И через несколько стихов он будет описывать себя. So basically three energies. То есть по сути это три энергии. The Lord, the living entities and material nature. Господь, живые существа и материальная природа. So another interesting thing we see in this verse that Krishna is saying the living entities are exploiting the material energy. Еще одну интересную вещь можно заметить в этом стихе. Он говорит, что живые существа эксплуатируют материальную природу. So this is our Maya. Это наша Maya, иллюзия. We think we can exploit the resources of material nature and then be happy. Мы думаем, что мы можем эксплуатировать, пользоваться ресурсами материальной природы и быть счастливыми. Not only we're exploiting the material nature, but we're exploiting other living entities also. Мы не только эксплуатируем материальную природу, но также мы эксплуатируем других живых существ. This is our disease. В этом заключается наша болезнь. We think we'll be happy in that way, but it just implicates us more in the suffering condition. Мы думаем, что мы так станем счастливыми, но это погружает нас еще больше в условия страдания. We give the example. I suppose you have a heavy weight on your head. Например, пример, когда вы какую-то тяжелую ношу носите на голове. And you put it on your shoulder, and so you feel some relief on your head. Вы можете поместить, перенести ее на плечо и подумайте, что вы испытаете какое-то облегчение на голове. But still you have to carry this weight. Тем не менее, вам придется все равно нести эту ношу, тяжесть. Через какое-то время заболит это плечо, вы переложите эту ношу на другое плечо. So this is the planning commissions. In the world there's so many commissions are formed to solve problems. Это так называемые различные планирующие комитеты. Их создаются очень много на Земле, чтобы разрешить какие-то проблемы. But they're just shifting the problem from one side to the other. Но они просто перемещают эту проблему с одной стороны на другую. The real problem is that we're spiritual, but we're in the material world. Истинная проблема в том, что мы духовны, но мы находимся в материальном мире. But the only way we can get out of the material world is we have to give up our attachment for it. Но единственный способ, как выбраться из этого мира, это оставить нашу привязанность к нему. So instead of exploiting the material nature, if we dedicate the material nature in the service of the Lord, then we become liberated. Вместо того, чтобы эксплуатировать эту материальную природу, если мы займем ее в служении Господу, тогда мы сможем обрести освобождение. So this is the process. We use everything that we have, energy, resources, other people. We try to use everything in the service of the Lord. Такой процесс. Мы пытаемся использовать всю материальную природу, все ресурсы, которые у нас есть, в служении Господу. This is the message of Bhagavad Gita. Таково послание Бхагавад Гиты. Arjuna didn't want to fight, but Krishna assured him, no, if you fight for me, there won't be any bad reaction. Арджуна не хотел сражаться, но Кришна убедил его, нет, если ты будешь сражаться ради меня, то не будет никаких плохих последствий. Report. Комментарий. Here it is clearly mentioned that the living entities belong to the superior nature or energy of the Supreme Lord. Здесь ясно сказано, что живые существа относятся к высшей природе или энергии Верховного Господа. The inferior energy is matter manifested in different elements, namely earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence and false ego. Низшая энергия – это материя, которая проявляет себя через различные элементы – землю, воду, огонь, воздух, эфир, ум, разум и ложное эго. Both forms of material nature, namely gross, earth, etc., and subtle, mind, etc., are products of the inferior energy. Обе группы материальных элементов – грубые, земля и так далее, тонкие, ум и так далее – являются порождением низшей энергии. So this may be hard for us to understand, but it's a fact. Для нас это может быть трудно понять, но так оно есть. Даже наш ум материален. Конечно, он таким не кажется, но так оно на самом деле и есть. Because we're conditioned according to our upbringing, according to our culture, so the mind is thinking in some way, it's already determined. Потому что мы обусловлены из-за нашего воспитания, из-за культуры, поэтому наш ум настроен на каким-то определенным образом. You don't really have a choice. У вас на самом деле нет никакого выбора. You're the soul, you're like sleeping, and the mind is managing the affairs. Например, во сне вы можете, когда вы спите, то ум управляет всем. But mind is a product of matter, and it's not doing what's good for the soul.
Но ум является продуктом материи, и он не делает то, что является благоприятным для души. Therefore, Bhaktivinoda Thakur, he tells us, Jeev Jago, don't remain sleeping. Поэтому Бхактинот Такур поет, говорит, Джив Джага, не спите, не продолжайте спать. Wake up to the reality. Пробудитесь к реальности. So here the reality is that you're the superior energy, you're a particle of God. И здесь истинное понимание, что вы более высшая энергия, частичка Господа. And the only really freedom you have is desire. Единственная свобода, которая у нас есть, это наше желание. You can desire to turn away from God, or you can desire to turn towards God. Вы можете желать отвернуться от Бога или пожелать повернуться лицом к Богу. So we've all desired to turn away from God, therefore we're here. Мы все пожелали отвернуться от Бога, поэтому здесь и находимся. And by desire we can go back to the spiritual world. И благодаря нашему желанию мы можем вернуться обратно в духовный мир. Desire is not material. Желание не является материальным. It's a symptom of the soul. Это признак души. Soul is spiritual, so desire is also spiritual. Душа духовна, поэтому желание также духовно. But because the independence is given, we can desire materially, we can desire to compete with God, or we can desire to cooperate with Him. Так как желание дается, это свобода, поэтому мы можем желать материально, то есть конкурировать с Богом, соперничать с Ним, или мы можем сотрудничать с Богом. The living entities who are exploiting these inferior energies for different purposes are the superior energy of the Supreme Lord, and it's due to this energy that the entire material world functions. Живые существа, использующие различные элементы низшей энергии в своих целях, принадлежат к высшей энергии Верховного Господа. И именно благодаря этой энергии живет и действует весь материальный мир. The whole purpose for the material creation is to give us a chance to act out our illusion and to realize that we can't be happy here. Вся цель этого материального творения состоит в том, чтобы мы перестали действовать из нашей иллюзии, нашего заблуждения и познали, что это все просто иллюзорно. But Maya is difficult to overcome because she's inviting us. No, you will be happy if you just follow me. Но ум трудно преодолеть, потому что нас убеждает, что вы будете счастливы, если вы будете следовать мне. Sometimes the example is given of the bull and a duck. Иногда приводится пример быка и утки. The duck is following the bull because the bull's testicles are hanging and he thinks it's a fish. Утка следует или цапля следует за быком и думает, что яички, которые свисают у быка, это какие-то рыбки. And at any moment it's going to fall down, then I'll have a nice lunch. В любой момент они упадут, и я хорошо пообедаю. But it doesn't fall. Но они не падают. So like that, we're going through life thinking, oh, I'm going to be happy as soon as I get this, as soon as I get married, as soon as I have children. So like this, we go through the whole life, and still we're not really happy. И также мы всю свою жизнь в жизни думаем, что я буду счастлив, как только я женюсь или я получу то-то, но все проходит, и мы по-прежнему не обретаем наше счастье. The only way you can be really happy is to again go into the spiritual world. Единственный способ, как мы можем обрести истинное счастье, это снова вернуться в духовный мир. The cosmic manifestation has no power to act unless it is moved by the superior energy, the living entity. Материальный космос лишен способности действовать до тех пор, пока его не приведет в движение высшая энергия, живые существа. Energies are also controlled by the energetic, and therefore the living entities are always controlled by the Lord. They have no independent existence. Энергия всегда подчинена ее источнику, поэтому живые существа всегда подвластны Верховному Господу. Они не обладают полной независимостью. In other words, no independent existence. We have to serve the Lord either voluntarily or we serve through the external energy Maya. То есть нет никакого независимого существования. Мы можем следовать Господу, служить Ему непосредственно, прямо, или косвенно через Его иллюзорную энергию, через Майю. But in either case we're dependent. Но в любом случае мы зависимы. Either yoga maya or maha maya. Будь это йога майя или маха майя. We could see that we're dependent because, like, what if there's no supply of air? Мы видим, что мы зависимы. Например, представьте, что нам не будут давать воздух. Every moment we're dependent on the air. Каждое мгновение мы зависим от воздуха. On the sunlight, on the food, so many things. От солнца, от пищи.
Similarly, on the spiritual side, we feel ourselves dependent. И также с духовной точки зрения мы чувствуем себя зависимыми. We feel we're dependent on the mercy of the superior spiritual master and Krishna. Мы чувствуем себя зависимыми от милости духовного учителя, от милости Кришны. So this is our constitutional position. We can't change that. Но это из нашего изначальное положение, мы не можем его поменять. But Maya is saying, no, no, you can be the master. Но Майя говорит, нет, нет, ты можешь быть хозяином, господином. But she's just fooling us. Она просто делает из нас глупцов. You can't be the master. Вы не можете быть господином. But you can be a happy servant. Но вы можете быть счастливым слугой. But we don't believe that. Мы в это не верим. They are never equally powerful as unintelligent men think. So the living entity and the Lord are never equally powerful. Итак, живое существо и Господь, они никогда не являются равнозначно могущественными. The distinction between the living entity and the Lord is described in the Srimad Bhagavatam. Разница между живыми существами и Верховным Господом описывается в Шримад Бхагаватам. 10:87:30. O Supreme Eternal, if the embodied living entities are were eternal and all pervading like you, then they would not be under your control. But if the living entities are accepted as minute energies of your lordship, then they are at once subject to your supreme control. Therefore, real liberation entails surrender by the living entities to your control, and that surrender will make them happy. In that constitutional position, only can they be controllers. Therefore, men and with limited knowledge who advocate the monistic theory that God and the living entities are equal in all respects are actually guided by a faulty and polluted opinion. О вечный Всевышний, если бы воплощенные в теле существа были неизменными и вездесущими, подобно тебе, они бы не находились в твоей власти. Но если признать, что живые существа являются частицами твоей энергии, сразу становится ясно, что они подвластны тебе. Поэтому, чтобы обрести подлинное освобождение, живые существа должны признать над собой твою власть. Тогда они станут счастливыми. Только тогда, заняв свое естественное положение, они обретут могущество. Поэтому те недалекие люди, которые отстаивают концепцию монизма, гласящую, что индивидуальные существа во всех отношениях тождественны Богу, на самом деле придерживаются ошибочных и порочных взглядов. The Supreme Lord Krishna is the only controller, and the living entities are controlled by him. These living entities are his superior energy because the quality of their existence is one and the same with the Supreme, but they are never equal to the Lord in quantity of power. Верховный Господь Кришна – единственный властелин, а все остальные существа подвластны Ему. Живые существа принадлежат к высшей энергии Господа, поскольку качественно они отличны от Всевышнего. Однако они никогда не могут сравняться с Ним в количественном отношении, то есть в могуществе. So actually our position is very glorious. We are eternal particle of God. На самом деле наше положение вечно славное. Мы являемся вечными неотъемлемыми частичками Господа. And we're full of knowledge and bliss. Мы полны знания и блаженства. But we're not equal to God in all respects. Но мы не равны Господу во всех отношениях. When we want to be God, then the trouble starts. Но когда мы хотим стать Богом, тогда начинаются все проблемы. While exploiting the gross and subtle inferior energy, matter of the superior energy, the living entity, forgets his real spiritual mind and intelligence. This forgetfulness is due to the influence of matter upon the living entity. Используя грубые и тонкие элементы низшей энергии, материи, для удовлетворения потребностей своих чувств, частицы высшей энергии, индивидуальные существа, утрачивают свой истинный духовный ум и разум. But when the living entity becomes free from the influence of the illusory material energy, he attains the stage called mukti or liberation. Это происходит из-за влияния материи, но когда живое существо выходит из-под влияния иллюзорной материальной энергии, оно обретает мукти, освобождение. The false ego, under the influence of material illusion, thinks I am matter and material acquisitions are mine. His actual position is realized when he is liberated from all material ideas, including the concept of his becoming one in all respects with God. Находясь во власти материальной иллюзии, живое существо подчиняется диктату ложного эго, когда заставляет его отождествлять себя с материей и считать разные материальные природы своей собственностью. Therefore, one may conclude that the Gita confirms the living entity to be only one of the multi-energies of Krishna, and when this energy is freed from material contamination, it becomes fully Krishna conscious,
or liberated. Чтобы осознать свою истинную природу, оно должно избавиться от всех материальных представлений, в том числе и от представления о том, что оно может стать абсолютно тождественным Богу. Итак, Гита подтверждает, что живое существо – это лишь одно из бесчисленных проявлений энергии Кришны, и когда она очистится от материальной скверны, то обретет сознание Кришны, или иначе – совершенное освобождение. See how dependent we are. So there can be a big storm, and one minute this whole thing could blow away. Видите, как мы зависимы. Через мгновение может начаться какой-то большой ураган, и все это может сдуть просто. So otherwise, any questions? This important verse. Есть ли какие-то вопросы по этому важному стиху? I'll repeat, read it again. Besides these, O mighty Arjuna, there is another superior energy of mind, which comprises the living entities who are exploiting the resources of this material inferior energy. So it's Krishna's energy. We are Krishna's energy. Еще раз прочитаем этот стих. Помимо этой низшей энергии Могочаруки Арджуна, существует другая, моя высшая энергия, состоящая из живых существ, которые пользуются тем, что создано материальной низшей энергией. И так получается, что мы являемся энергией Кришны. So we're not independent, and we are dependent. You can say we're by constitution meant to please the Lord. То есть мы не являемся независимыми. То есть по нашему изначальному положению мы должны приносить удовлетворение Господу. Prabhupada gives the example of a diamond on a ring surrounded by rubies and sapphires. They enhance the beauty of the diamond. Шрила Прабхупада приводит пример бриллианта или алмаза, который в кольце окружен рубинами и сапфирами, и они увеличивают или усиливают красоту этого алмаза. So this is our natural position. Это наше естественное положение. We saw Srila Prabhupada was so beautiful because he was acting according to his real nature. Мы видели, что Прабхупада был на самом деле прекрасен, потому что он действовал исходя из своей изначальной природы. And therefore, everyone loved him, and he loved everyone. Поэтому все любили его, и он любил всех. And so he was always surrounded by loving disciples because he was always serving Krishna. И поэтому он всегда был окружен любящими учениками, потому что он всегда занимался служением Кришне и своему духовному учителю. Это было очень славное положение. Мы можем также прийти к этому уровню освобождения. Иначе мы останемся слугами вожделения, гнева и жадности. And they are very cruel masters. Это очень злобные господа. They don't. They're never satisfied. Они никогда не удовлетворяются. Once the king was there, and he asked his minister, "When will I be free from this lust?" Как-то был один царь и спросил своих министров, когда я освобожусь от вожделения. So the minister told him, Brahminical minister told him, "Just wait a little, some time, and I'll give you a demonstration." Один браман министр сказал ему, подождите какое-то время, я вам продемонстрирую это. So after some time, the minister came to the king. He said, "Come now, and I'll answer this question for you." И этот министр через какое-то время пришел к царю и сказал: "Пойдите со мной, и я вам покажу ответ." And bring your daughter. И приведите с собой вашу дочь. So the princess, the king's daughter, a very beautiful girl, 17 years old, very. И эта принцесса, дочь царя, это девушка, которой было 17 лет, красивая девушка. So the three of them went together to an outlying village, and in one cottage there. The old man was dying. И вот они втроем пошли в какую-то далекую деревню, и там один старый человек умирал. The relatives were there. Там были родственники и так далее. Surrounding the bed. Которые окружали эту постель. So the minister said, "Bring your daughter close to the old man." И министр сказал, подведи свою дочь к этому старику. But when the old man saw this beautiful girl, everybody could see he became lusty. Но когда этот старик увидел прекрасную девушку, все могли увидеть, что он им одолело вожделение. So the minister told the king, "This is the answer to your question." И министр сказал царю, это ответ на твой вопрос. Even at the time of death, you'll be lusty. Даже в момент смерти ты будешь испытывать вожделение. Unless you can change that lust into love. До тех пор, пока ты не поменяешь это вожделение на любовь. So this is what the Krishna conscious movement is. Proclaiming, yes, you can change lust into love. Это то, о чем заявляет движение сознания Кришны. Вы можете поменять свое вожделение на любовь.
But it's a gradual process because we've been acting on the platform of lust since time immemorial. Но это постепенный процесс, потому что мы действовали из побуждения вожделения с незапамятных времен. But if we take the process with determination, with patience, then certainly we'll gradually change this lust into love. Но если мы примем этот процесс решимостью и с терпением, то постепенно мы сможем поменять это вожделение на любовь. Otherwise, by lust, again we get another body. И иначе из-за этого вожделения мы снова получим еще одно тело. This is explained in the Gita. Kama Esha, Krodha Esha, Rajaguna Samudbhava. By the kama means lust. That changes into anger. And then we get the circle of birth and death. Как объясняется, благодарите, Камаэша, Кротхаэша, Раджагуна, Самудбага. То есть из-за этого вожделения оно превращается в желание очень сильное. И когда мы не удовлетворяем это желание, это возникает гнев. И в конечном итоге это кончается раджасом. So people think we're crazy, no illicit sex. They think their sex life is all in all. Люди думают, что мы безумны, никакого незаконного секса, но секс это все и вся для них. But if we take this discipline, then by the end of life we'll be qualified to enter into the spiritual world. Но если мы применим к себе эту дисциплину или правила, то в конце жизни мы сможем вернуться обратно в духовный мир. Why this lust is so difficult to overcome? Because it's the highest pleasure in the material world. Почему вожделение так трудно преодолеть? Потому что это самое высшее наслаждение в материальном мире. So we're looking for pleasure, we think, oh, here's pleasure. Но мы ищем наслаждение, мы думаем, ну вот уже наслаждение. But that pleasure will be finished, but you remain. Then what's the future? Но это наслаждение закончится, но вы будете оставаться еще. Так каково же будет тогда ваше будущее? So nature has given that intense pleasure because on the other side there's so much trouble. You have to take care of the child. И природа дает вам очень сильное такое наслаждение, но в то же время оно приносит страдания. Например, вам надо заботиться о ребенке. But if you're willing to take that trouble, then that's also a devotional service. Но если вы готовы будете такие трудности преодолеть, приходить через них, то это также будет считаться преданным служением. У Бхактивинода Такура было примерно 13 детей. Well, have as many children, but they have to become Krishna conscious. Можно иметь много детей, но они должны стать сознающими Кришну. Otherwise, what other pleasure is there in this world? А иначе какие еще есть другие удовольствия в этом мире? It's simply chewing the chewed. Это просто жевать пережеванное. Prahlad Maharaj describes punya, what is it? Чарвита пуна чарвита чарвитам. Say it loud. Прахлад Махарадж объясняет пуна чарвита чарвитам, жевать пережеванное. Yes. This is our disease. We think that we can find some pleasure in here, in this world. Это наша болезнь. Мы думаем, что мы можем найти какое-то удовольствие в этом мире. But Krishna certifies, dukkhalayam ashashvatam. Но Кришна удостоверяет и говорит, что dukkhalayam ashashvatam. There's no real pleasure. It's just running through our fingers. Нет никакого истинного счастья. Она просто проскальзывает через наши пальцы. Little happiness comes, then again the suffering comes. Истинное наслаждение приходит, а затем приходит настоящее страдание. We're born in suffering, the mother suffering, the child suffering. Мы рождены в страданиях, мать страдает, ребенок страдает. And we die in suffering. И мы умираем в страданиях. But we forget about that and we just think, now I'm happy. Но мы забываем об этом и думаем, что теперь это я счастлив. But even that doesn't last. What kind of happiness can we keep here in this world? Но даже это долго не длится. Сколько мы можем обладать счастьем в этом мире? What assurance of real happiness is there in all our youth and wealth and family members? Какая гарантия, что у нас будет это счастье, вот, истинная молодость, здоровье, обладать всеми членами семьи и так далее? This life is like a drop of water on a lotus petal. At any moment it can slide off. Эта жизнь подобна капельке росы на лепестке лотоса. Она в любой момент может упасть. Just like last year at the festival here, this lady, Nitya, she was so active, you know, the lady who walks with a limp and everything, but she left her body 2 months ago. Как в прошлом году вот эта преданная служила Матаджи Нитья, она была очень активна в служении, Найка, да? Она очень была активна в служении, но 2 месяца назад она оставила тело. So at any moment, she wasn't so old, what was she, 50 or something?
И она не была такая старая, ей было около 50 лет. At our temple where I am in Orlando, nice boy, 28 years old, he's going to leave his body. They have given 2 weeks more. В храме, где я служу, в Орландо, там очень хороший парень, ему где-то 28 лет, но ему врачи сказали, не больше 2 недель осталось. Nice wife. У него хорошая жена. So any moment, we don't know what's going to happen. Но в любое мгновение мы не знаем, что может произойти. Therefore, we should put our wealth on the spiritual side. Поэтому должны все наше богатство вложить в духовную сторону. We get a little taste with this hearing and chanting, then we have something substantial. Если вы обретете какой-то вкус во время вашего повторения, то это будет что-то существенное. So Krishna consciousness is your best self-interest. Сознание Кришны в ваших личных собственных интересах. Everybody is moving in this world on the principle of self-interest. Все движется в этом мире на принципы собственного интереса. Make some profit from somebody and enjoy life. То есть заработать выгоду какую-то, приобрести от кого-то, а затем наслаждаться жизнью. This is a real self-interest. Но это истинный собственный интерес. Okay, any questions? Какие-то вопросы? Матаджи? One minute. Говорилось, что желания духовные, духовные по природе, а материальные желания тоже духовные получается. You said that desires are spiritual by nature. So does it mean that material desires are also spiritual? Yeah, the thing is, I was making the point that the nature of the soul is to have desire. Суть такова, что, как я говорил, что природа души – это обладать желаниями. So that is in our hand. We are the soul, we have desire. То есть это в наших руках. Мы душа, и у нас есть желание. So we can use that desire on the material side or the spiritual side. Мы можем использовать эти желания для чего-то материального или чего-то духовного. But if we're intelligent, we'll see that material desires, they make us suffer. Но если мы разумны, можем видеть, что материальные желания заставляют нас страдать. And spiritual desires, they make us happy. А духовные желания делают нас счастливыми. So we should give up material desire and desire to please the Lord. Но мы должны оставить материальные желания и обрести желание удовлетворить Господа. Any other questions from the men? Еще какие-то вопросы от мужчин? Иногда мы не понимаем, что мы можем в любой момент оставить тело и продолжаем невнимательно следовать процессу, невнимательно повторять джапу. Как мы должны, как делать так, чтобы всегда помнить о том, что мы умрем? You said that we can always leave our body sometimes, but still we are not following strictly, we are not chanting attentively. So how to always remember this, how to be very attentive in our service? Association is very valuable. Очень важно иметь хорошее общение. Like these kind of festivals, when you come and you see the leading devotees like Naranjana Swami and Bhakti Chaitanya Maharaj, you see how they're not deviating. Видите, такие преданные, очень старшие преданные, как Наранджан с вами или Бхакти Чайтанья с вами, вы видите, что они не отклоняются от этого пути. So then your faith can increase in their association. Тогда ваша вера может увеличиться в общении с этими преданными. If you have stronger faith, then it's easy to follow. Если у вас есть сильная вера, то вам будет легче следовать. It's a natural thing. Это естественно. Krishna consciousness is not an artificial imposition on your brain. Это не что-то искусственным образом насажденное вам, на вашему уму. There is a question in. No. But I want to make sure that he's satisfied with that. Вы удовлетворены ответом? Yeah, you say, why we don't strictly follow? That's my question. Why don't you strictly follow? Вы говорите, почему мы не строго следуем? Но это мой вопрос. Почему вы не строго следуете? Why are you such a nonsense? Почему вы такую глупость делаете? I'm just beginning. Beginning, but you can see the end. You shouldn't go slowly. Ну, начинающий, но вы видите уже, какой может быть конец. Вы не должны медлить. We give the example of birds flying in the sky. Например, пример, когда птица летает в небе.
The bird can, the sky doesn't stop the bird from flying, but according to the desire, this bird will go high or low. То есть небо не препятствует, не мешает птице летать. В зависимости от желания птицы, она может подняться выше или опуститься ниже. So Srila Prabhupada and Krishna, they're inviting you, fly high, but we're saying, well, I'm new, I have to go slow. Шрила Прабхупада и Кришна приглашают нас, взлетай ввысь, в высоту, но мы думаем, что я начинающий, поэтому я буду медленно все делать. So, don't think that you're new, you're eternal. Не думайте, что вы новичок, вы вечная душа. So now is your chance, you should take it, strike when the iron is hot. Теперь ваша возможность, куйте железо, пока оно горячо. And become serious about this process. И станьте серьезными по отношению к этому процессу. Otherwise, your mind will give you so many excuses why you shouldn't take it seriously. Иначе ваш ум может приводить столько много каких-то оправданий, почему вы не будете воспринимать это все серьезно. So your mind gave you a reason right away. Oh, I'm new. И вот вам ум подсунул такую причину: я новичок. Your mind will give you so many reasons. Oh, I'm tired. Oh, this, oh, that. Ваш ум будет подсовывать там разные причины. О, я устал, я то или это. Therefore, we have to go above the mind, come to the point of real intelligence. Поэтому мы должны подняться над умом, прийти к уровню истинного разума. Doesn't mean you jump over and imitate and think now I'm a pure devotee, but you take the process as your priority. Это не означает, что вы должны перепрыгивать и думать, что я стал сейчас стал продвинутым преданным, но означает, что вы должны правильные приоритеты расставить. We put so many things before the spiritual life, but that's foolish. Мы ставим многие вещи перед духовной жизнью, но это глупо. The priority should be I want to make spiritual advancement now. Приоритет должен быть таков, что я буду заниматься духовным продвижением именно сейчас. Therefore we follow the process. Поэтому мы следуем по этому процессу. Doesn't mean you have to give up your family or anything, but the priority should be I want to make spiritual advancement. Это не означает, что мы должны оставлять нашу семью и так далее, но приоритет таков, что мы должны заниматься духовным продвижением. Therefore I should accept everything favorable for devotional service and reject everything unfavorable for devotional service. Это означает, что мы должны принимать все благоприятное для преданного служения и отвергать все неблагоприятное. Будьте добры, пример какой-то приведите, как Прабхупада позволял преданным задействовать материальную природу для возвышения духовно. Please give us example how Srila Prabhupada was showing to devotees how to use material nature to go higher spiritually, to advance in spiritual life. He was showing us at every moment. Он показывал это на каждом шагу. Because he was using whatever energy came to him, his body, his mind, his wealth, his followers, he was engaging everything in Krishna service. Он использовал все, что давала ему природа, его тело, его ум, его последователи, все задействовал в сознании Кришны. It says especially we have what? We have some time we can use. Например, что у нас есть? У нас есть время, которое мы можем использовать. We have some money we can use. У нас есть деньги, которые мы можем использовать. We have some labor, you know, we can work. Например, наш труд, мы можем работать. We can speak. Можем говорить. So if we do use all these things in Krishna's service, then we'll quickly come to the point of Brahman. Если мы будем все это использовать в сознании Кришны, для трудиться ради Кришны, то мы можем тогда это занимать. So Krishna, Prabhupada was using everything in Krishna's service. Прабхупада, он использовал все для служения Кришне. Anything else? May I ask a question from note? Вопрос. Скажите, пожалуйста, многие преданные трактуют четыре принципа по-своему. Кто-то утверждает, что истинная жизнь только с мужем, женой, и это и есть ограничение. Другие утверждают, что секс только для зачатия детей. Как этот принцип объясняет Шрила Прабхупада? Please say us. Many devotees just tell that four principles. They just thinking of, like
thinking themselves about these principles. Somebody says that real sex life is only with wife or husband, and this is the only limitation. Other says that the sex should be only for procreation. So how this principle was explained by Srila Prabhupada? He indicated that sex was meant for procreation. Он говорил о том, что половая жизнь предназначена для продолжения рода. Any other questions? Еще какие-то вопросы? Все слышали вопрос, да? Что хорошего в духовном мире? Just in short, he says that we know that everything what is here is coming from spiritual world. We have here our sex life, but somebody said that also sex life is there in the spiritual world, but we never find in books about description about sex life in spiritual world. So we don't know really if we should go there, whether it's good to go there because we have it here, we know it's real. Here we have this highest pleasure. So this final question is whether the sex life is after death or in the spiritual world. Yeah, that's Lord Chaitanya's special mercy. He's given us a conception of spiritual sex life. Это особая милость Господа Чайтаньи. Он дал нам эту концепцию духовной половой жизни, так называемой. And it is in our literature. Это есть в нашей литературе. But not in Bhagavad Gita so much. Ну, конечно, не так сильно описывается это в Бхагавад Гите. Bhagavad Gita is for beginning, but then Srimad Bhagavatam there's some description of rasa dance, etc. Бхагавад Гита это как бы начальное понимание, а есть в Шримад Бхагаватам описание танца раса и так далее. And the other side is that because sex life is the highest pleasure, it's the most addictive and difficult to overcome. Но другое понимание таково, что так как половая жизнь это высшее наслаждение, то оно приводит к большему пристрастию или привязанности, и поэтому очень трудно ее преодолеть. We're here in the seventh chapter. Let's go to chapter 7, text 11. Но мы сейчас на седьмой главе, поэтому давайте приступим к 11 стиху. You can read translation and I am the strength of the strong. Перевод. «Я сила сильных, свободная от страсти и желания. Я половая жизнь, не противоречащая законам религии. О, предводитель Бхарат». Shall I read purport? Комментарий. «Сильный должен использовать свою силу для того, чтобы защищать слабых, а не нападать на других. Половая жизнь, согласно законам религии, дхарме, предназначена для зачатия детей, а не для каких-либо иных целей». So wait there. Should be for the propagation of children, not otherwise. То есть мы здесь остановимся. Половая жизнь должна быть для зачатия детей, а не для каких-либо иных целей. Then, the last sentence. Последнее предложение. Родители ответственны за то, чтобы воспитать своих детей в сознании Кришны. So in the early days, one devotee, Hargreeva, was saying, Prabhupada, if we're going to just have sex life once a month when the woman is most fertile, what's the use of even bothering? И как-то один преданный в начальные дни спросил Шрилу Прабхупаду, если мы будем заниматься половой жизнью только раз в месяц, когда это благоприятно для зачатия детей, то какой же смысл вообще об этом, ну, этим заниматься? And Prabhupada said, yes. What's the use of bothering? Прабхупада сказал, ну да, вот это и есть смысл. Какой смысл этим заниматься? But anyway, we are happy to see good marriages in Krishna consciousness because it's also
most of the world will get married and does get married. So it's, if we have Krishna conscious examples, grihasthas, that's very valuable. Но мы очень рады, когда люди связывают свою жизнь в браке и создают семейные пары, потому что весь мир в любом случае будет жениться и так далее. Поэтому мы хотим просто задействовать это все в сознании Кришны. I just came before coming here. We had a little association with the children. They were singing, and I was very happy to see such nice Krishna conscious children. Я вот недавно была программа с детьми, я видел, как они пели, танцевали. Это очень хорошее общение, то есть это хорошее, мне было приятно видеть таких хороших детей в сознании Кришны. 15 minutes. Set a good example, get married, raise your children, be honest, work hard. And then by the time you're older, you'll see, okay, now I understand what sex life is. Сделайте хороший пример, то есть женитесь, зачните хороших детей, воспитайте их, работайте тяжело, и к старости вы поймете, какой смысл в этой половой жизни. You see, there's some pleasure and some trouble raising the children, everything, so that at the end of life you can say, okay, now I'm no more interested in sex life, I can take varnaprastha sannyas. То есть вы, когда уже пойдете эту жизнь, вы поймете, что я зачал детей, воспитал их, вот теперь я принял ванапрасху, и теперь вас больше не интересует эта половая жизнь. So this is the Vedic culture. Такова ведическая культура. These ashrams are there, brahmachari, grihastha, varnaprastha, sannyas. То есть эти ашрамы, брахмачари, грихастха, ванапрасха, саньяса. So that we could gradually come to the point of detachment from material pleasure. Чтобы постепенно пришли к такому пониманию отречения или того, что мы не привязаны к материальным удовольствиям. But it won't be possible unless we get a higher taste. Но это не будет возможно до тех пор, пока мы не обретем более высокий вкус. Therefore we emphasize the kirtan. Поэтому мы подчеркиваем важность киртана. Like last night in the kirtan, everybody could sense there was something nice, something better was there. Как прошлым вечером в киртане все могли ощутить, что это было что-то нечто, какой-то особый вкус присутствовал там. По милости естественно Нираджана с вами у нас был такой экстатичный киртан. Even an old man like me, I was dancing. Даже такой старый человек, как я, танцевал. I am old. Я стар. 75. Мне 75. Older than your grandfathers. Даже старше, чем ваши дедушки. But I feel young because I come in the kirtan. In the kirtan, you get a higher taste. Но я чувствую себя молодым, потому что когда я участвую в киртане, я чувствую более высокий вкус. So, Prabhupada emphasized, chant more and talk less. Прабхупада подчеркивал, повторяйте больше святых имен и меньше болтайте. So, maybe we'll stop talking now. Теперь, может быть, мы прекратим болтать. We have more time. У нас еще время осталось. So 5 minutes we'll have a little kirtan. На 5 минут мы проведем небольшой киртан. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. Krishna, Hare Bol. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, hey, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama. Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo,
Спасибо. Thank you very much. How do you say спасибо very much? Большое спасибо. Большое спасибо. Большое спасибо. Большое спасибо.